mm Я мечтал, и теперь моё. Мечтал, теперь моё. Мечтал теперь моё. обзор, you know, на костюмчик, пошитый специально для меня на заказ, представляете, по моим меркам, от компании Desio. Давайте завяговым покажу вам сначала, как он выглядит, а потом ее примеряем Кстати, совершенно забыл... Я мечтал, теперь моё. Мечтал, теперь моё. я мечтал и теперь мое, мечтал теперь мое. Это обзор! На... на костюмчик, пошитый специально для меня, на заказ. Представляете, по моим меркам. От компании DSUA. Давайте загляну, покажу вам сначала, как он выглядит, а потом мы его примерим. Кстати, совершенно забылся сегодня, чтобы вы понимали. Субботу, Надо быстрее, чтобы двигался, да? да? Mm -hmm. Ну, допустим. うん。 Как он там выглядаю, а потом ее примеряем. Кстати, совершенно забылся. Сегодня, чтобы вы понимали, как он там выглядаю, а потом ее примеряем. Кстати, совершенно забылся. Сегодня, чтобы вы понимали, суббота, 18 травня, на часах пол шестой, 30 минут, короче. Ну, вы поняли, 18.30. Погнали обозревать. Короче, ценим вот такие вот костюмчики. Я брал с манжетами, брал, чтобы он трошки был на меня, типа, как со складочками просил, чтобы но типа, you know, Я люблю свободную одежду, двигаться Так, мне кажется, там да уже я начинаю показывать одежду QR-код. Ну, ну, да. 18.30. Погнали обозревать. Короче, ценим вот такие вот костюмчик. Я брал с манжетами, брал, чтобы он трошки был на мне, типа, как со складочками просил чтобы. <плодисмент> В общем, люди, вот так оно выглядит на мне. все ж нема того видео. Проводник. Видео. Вот свой час, обзор. Так. Вот так вот. В общем, люди, вот так вот В общем, люди, вот так воно виглядає на меня Для як класно, классно Вообще все як я просил большой карманчик вот тут глубокие карманы Вот штаны Просил щоб трошки висіло на меня то что я не люблю Вот знаєте, знаете вот так В общем, люди, вот так оно выглядит на мне. Вот штаны просил, чтобы трошки висело на меня, то, что я не люблю. Вот Ты а зай... карманчик вот тут карманчик вот тут, а, глубокие карманы под штаны. Просил, чтобы трошки висело на меня, то, что я не люблю. Вот, знаете, вот так э, ровненько, то так, и фигня полная. Я люблю, когда одежда такая свободная, классная. Ну, спортивный костюм, он должен быть спортивный Когда в надо и бегать, и отжиматься, и подтягиваться. В надо делать что угодно. И мне он очень нравится. Материал, я вам скажу, бомба, пушка, ракета. Очень классный. Вот такие Костюмчик еще раз И идти надо в веревочке Так, ну, ну, в общем, все я просил Представляете, все я просил Лично на моне полностью по всем меркам Люди, бачите Вот так, здесь там сбоку QR-код По за... всем меркам, люди, бач Все я просил лично на меня полностью по всем меркам люди. Видите, вот так здесь там сбоку QR-код. замовляйте, не пожалеете. Видите, <клыш> вот так здесь там сбоку QR-код. замовляйте, не пожалеете. На награм по названию Bes э, UA советую вам от всей души. Вс. Пошел я наслаждался своим костюмом. Все обзор! You know? На! костюмчик пошитый специально для меня на заказ. Представляете? По моим меркам. От компании DSUA. Давайте за покажу вам сначала, как он выглядит, а потом мы его примеряем. Кстати, совершенно забылся. Сегодня, чтобы вы понимали, суббота, 18 травня, на часах пол шестой. 30 минут, короче. Ну, вы поняли. 18.30. Погнали обозревать. Короче, ценим. Вот такие вот костюмчики я брал с манжетами. Брал, чтобы он трошки Кибуровки был на меня типа как пол шестый. <свист> пол шестой. 30 минут, короче. Ну, вы поняли, 18.30. Погнали обозревать. Короче, ценим. Вот такие вот костюмчики я брал с манжетами. Брал, чтобы он трошки был на меня, типа, как со складочками просил. я... оверсайз. Ну, Я люблю свободную одежду. Двигаться, как выглядит классно. Привет, света. Всем я люблю привет, люди. Максимально, любит. максимально простую одежду. Давайте, за давай, трохи поменяем ракурс, то, что засвечивает. Ось так це все виглядає. У мене камера така мощна, щоб ви понимали. Так, от тут є значок. This UA org made in Ukraine. Я вам кажу качество ткань, ну просто капець, яка класна. Давайте зараз оценимо. Так, десь там ще було, я показував. Навірно, отут. Так, значок, сейчас покажу, вот, на язычках значок без UA Made in Ukraine. свободную одежду, двигаться, як выглядая классно, я брал в черном цвете, я люблю максимально, максимально простую одежду. Давайте сейчас немного поменяем ракурс, то, что засвечивает. Вот так вот все выглядит, это у меня камера такая мощная, чтобы вы Так, вот тут... Тут... Привет, Настя. Люди, перезапускают трансляцию, приходите в новую, ну, you know, заре прям заходите на канал, подписывайтесь.